17 мая в историко-этнографическом музее заповедника Шушинская состоялась районная военно-патриотическая игра ⁇ Зорница ⁇ Мероприятие, проводившееся в музее традиционно каждую весну, на этот раз было приурочено к 70-летию победы в Великой Отечественной войне и посвящено героям-воинам. Началась игра с литературно-художественной композицией «Художник на войне», о художниках-фронтовиках, чьи рисунки сегодня находятся в фондах музея-заповедника. Затем уже на территории музея торжественные приветствия команд, где прозвучали их девизы и речевки. И старым кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Участвовать в игре приехали ребята из поселков Каптарева, Дубенск и Казанцево. Все они, учащиеся пятых, шестых, седьмых классов образовательных школ и участники спортивно-туристических клубов. Далее было самое интересное. Ребята словно попали в суровые солдатские будни. Пока одна команда оказывала медицинскую помощь, здесь учитывались правильность наложения повязки и жгута и необходимое для этой процедуры время, другая команда участвовала в Викторине Суворовская смекалка. На время же упаковывали походный рюкзак. А сделать это в быстром темпе не такая уж и легкая задача, как может показаться на первый взгляд. Затем команды по очереди переправлялись через воображаемые болота и реку, ориентировались на местности по компасу, метали дротики в цель уничтожали вражеский пулемет, преодолевали полосу препятствий и стреляли с пневматической винтовки. С поставленными по-настоящему военными задачами все школьники справились хорошо. В нелегкой борьбе первое место завоевала команда «Патриоты» из села Дубенск. Второе место досталось команде «Пламя» из Каптерева. А третье место получила команда из Казанцева «Правнуки Победы». Самые маленькие участники из Каптерева команда «Знамя» получили диплом за участие. Все ребята получили грамоты, памятные медали и сладкие призы. А по окончании «Зорницы» участников ждала вкусная солдатская каша. Мне тут нравится, потому что я впервые увидела деревню, вот Сушинская старую. И мне понравились соревнования, вот эти вот по канатам лазить, стрелять. Мне здесь нравится бегать, участвовать и стрелять в воздушке. Впервые участвуешь у нас в соревнованиях? Да. Еще раз приедешь? Да. Мне здесь нравится то, что я первый раз в этом музее, и мне здесь нравится то, что всякие соревнования устраивают. Еще раз приедешь? Да.